Мы с вами на служении исцеления, и я хочу огласить еще одно свидетельство. Номер ему 487 от Владимира Кочукова. Здравствуйте, уважаемый Борислав. Меня зовут Владимир. Я из города Екатеринбург. У меня была двухсторонняя пневмония. В начале сентября я попал в больницу и пролежал там 2,5 недели, после чего меня выписали, отправили домой, выписав мне лекарство, которое я должен был принимать в течение 1 месяца. У меня после выписки был кашель с мокротой каждый день, и он меня мучил. После выписки диагноз, который поставили бронхит, и сказали, что это вызвано после моей болезни, двухсторонней пневмонии. И сказали, это в скором времени должно пройти, надо пропить курс антибиотиков. Ну, кашель продолжался и мучил меня на протяжении полугода. Я раньше особенно не верил, что что-то уже может мне помочь. И приходилось смириться с этим, так как не понимал, почему так происходит даже после курса лечения антибиотиками, которые я пил не 1 месяц, а повторно повторил еще 1 месяц. Любые попытки не давали результата. Попав к вам на прямой эфир, мне стало интересно, что и как. Решил рассказать свою проблему, чтобы вы помолились за меня. По окончании трансляции вы молились за меня, а я внимательно слушал и на следующий день повторно слушал молитву. Я раньше не верил, что такое возможно, и скептически к этому относился. Но ваша молитва помогла мне. Все пришло в норму, и я чувствую себя хорошо, за что очень благодарен вам. Спасибо вам за то, что помогли мне поверить в молитву, и я стал более серьезно к этому относиться. Спасибо вам огромное и благодарен вам за то, что есть такие люди. Слава Богу, сейчас все хорошо. Вот такое свидетельство исцеления с Екатеринбурга от бронхита и кашля страшного, тянущегося полгода, от Владимира Кочукова.